главный детский иммунолог министерство здравоохранения украиныины с заведы ее кафедроой детских инфекций детской иммунологии при национальной медицинской академии после дипломного образования имени Шпика в Киеве вот. дальшель приехали сюда чего? Это уже традиционные такие обучающие семинары, которые проводятся уже несколько лет. Они проводятся под эгидой Министерства здравоохранения Украины и посвящены в основном иммунопрофилактике, вообще профилактике инфекционных заболеваний и лечению наиболее распространенных соматических заболеваний. Ну и, конечно, на первом месте иммунопрофилактика, потому что мы все знаем, что это самое такой действенный метод э, предупредить инфекционные заболевания и очень важно для того чтобы мы были уверены что мы защищаем нужно чтобы был хороший охват населения прививками ну детского населения прививками у нас вы знаете очень Неоднозначное отношение населения, и подогреваются такие вот отношения плохое, беспокойное к вакцинации, к сожалению, и пресса. И вот даже недавно в таком ну, газетке, которая распространяется широко, написано «вакцины убивают». Ну, как журналисты всегда умеют красиво все преподнести, же опять убивают детей. То есть вот все, что совпадает, какие-то заболевания, какие-то несчастные случаи и даже такие, по времени с вакцинацией связывают напрямую с вакцинацией. Естественно, что вакцина, ну мы тут хотим еще раз, чтобы наши врачи могли хорошо объяснять и понимать сами, что вакцина идет только от, у нас защита идет от 10 инфекций, а инфекции тьма, масса. И они все могут приходить в любое время после того, как сделана вакцина. И даже в тот же день, когда сделана вакцина. Ей нельзя запретить той другой инфекции. вот. И, конечно, напрямую. И поэтому в наше время есть такие специальные структуры, которые следят за вот этими всеми какими-то совпадениями в изменении в состоянии здоровья, чтобы расследовать, если это не серьезно, и чтобы действительно доказать, это связано или не связано. То есть у нас очень много проблем а инфекцией инфекции серьезные нас окружают. И то, что у нас отказывается от прививок, это приводит к тому, что много есть восприимчивого населения. А значит, в любой момент, любая вот инфекция, которая где-то там тлеет, она может прийти и найти себе почву для того, чтобы размножаться и захватывать все больше и больше людей. То есть мы на грани вспышек, У нас как минимум, а то и эпидемии серьезных, таких как дифтерия, тот же полимиелит. Ну, наверное, даже вы, может быть, конечно, слава богу, не видели, но, наверное, слышали, что это все очень серьезные, тяжелые заболевания. Но дифтерия в 90-е годы эпидемия унесла около 700 жизней в Украине только. Полимиелит когда-то в 50-е годы. Вообще это были целые отделения, где лежали несчастные дети и смотрели с мольбой на всех врачей, а врач не может особенно помочь, потому что от этих заболеваний фактически и на сегодня нет каких-то таких действенных препаратов. Поэтому вопросы иммунопрофилактики, они животрепещущие. И все время приходится ну, как бы вот обучать и вспоминать эти все вопросы. Ну, и вообще мы здесь для того, чтобы мы могли пообщаться именно с врачами, которые на передовой, то есть которые работают в первом контакте с пациентом. Именно они должны это все понимать и уметь доложить своим пациентам, рас сказать родителям, в частности, вот, что это значит иммунопрофилактика, что она дает, и какие есть опасности, какие там есть минусы, все это нужно знать. И это есть новые данные появляются. И когда мы сюда приезжаем, мы можем, вот, как бы такое интерактивное быть общение, то есть задают вопросы. И это именно те врачи, которые не часто ездят куда-то, они не имеют возможности. Мы приезжаем сюда. И это, в общем-то, сказывается. У нас все-таки немножко все лучше, если бы еще и материальное было обеспечение лучше в плане той же вакцинации, то, наверное, бы мы были бы спокойны. Ну, какие проблемы на этом семинаре вы уже слышали? Давайте с других проблем начнем. В Украине вообще стоит острый вопрос по поводу профилактики так называемых детских инфекций. Хотя Большинством инфекций болеют и взрослые. Но так принято слово. И их профилактика ⁇ это профилактика заболеваемости детей, это профилактика смертности детей от этих инфекций. Ну и вполне понятно, что мы обеспокоены тем вопросом, как на сегодняшний день ну, работает профилактическая медицина, педиатрическая, служба семейного врача. К большому сожалению, если раньше мы достигали уровня привитости почти по всем инфекциям, до 95%, а это ВОЗ, рекомендации ВОЗ, когда мы можем четко знать, что у нас эпидемии не будет. То за последние годы уровень привитости снизился по разным прививкам, где до 75%, где до 80%. То есть мы живем в реальном времени, когда не исключена возможность вспышки различных инфекций. А это национальная безопасность. Поэтому и этот семинар посвящен вот данному вопросу. Я хотел бы несколько слов сказать по поводу Одесской области. Как же тут ситуация за последние год, два, три сложилась? У вас в области отмечены положительные тенденции к снижению младенческой смертности. Такие хорошие тенденции по поводу профилактики различных инфекций. Я, например, могу назвать цифру. Привитость против туберкулеза у новорожденных. У вас на очень высоком уровне где-то 95 процентов. Это значит, что мы защитили детей от туберкулезной инфекции ну, вплоть до первой ревакцинации до 7 лет это хорошо. И надо поддерживать и другие тенденции по другим, по другим инфекциям. Я думаю, что и местный бюджет помог, не только вакцины, которые были распределены централизованным бюджетом, но и служба педиатрическая и служба семейного врача, она у вас на хорошем уровне. Перед нами стоят Большие задачи увеличить количество прививок или вакцинаций в Украине против 10 пока, в Австрии, например, против 16-17. Поэтому мы надеемся, что будут деньги, финансы будут на приобретение вакцин, а службе педиатрической опыта не занимать. Будут вакцины, будем вакцинировать. Одесская область у вас очень сложная, она большая, она многонациональная область. И надо и с этим считаться. Различные тенденции. Как да, национальности. Да, национальности очень много. Как на... Вы знаете, ну это верующие люди могут быть, поэтому тут вопрос это сложный. Вопрос сложный. Так однозначно нельзя сказать, что вот не учитывать данного, данную ситуацию. Ну, я не могу сказать, сколько у вас конфессий, сколько у вас национальностей, но очень много. И очень, это... больше ста. Это очень, знаете, по-разному относится. Влияет, вот, на примере, может... Конечно, влияет. Как? Дайте я пример приведу вам. Вы поймете меня сразу. Когда вспыхнула дифтерия, может быть, вы не будете в эфире вам расскажу, где-то в 90-91 году вспышка была в Шостке. Сумской области, большая, среди детей цыганского табора. И цыгане наотрез отказались прививать, ну тогда вводить там вакцинацию, делать против дифтерии. И когда я поехал туда с комиссией, ну, образно говоря, я стал на колени перед бароном и попросил его, чтобы он э, решил эту проблему. На второй день все дети были привиты. Вот что значит для верующих людей. Ну, по-разному есть названия, Священник, там, не знаю кто. Их велико влияние на верующих людей. Это же относится к образованию, велико влияние учителей. Да, это относится к медицине, тоже велико влияние. Ну и других различных направлений, которые у нас есть в Украине. Поэтому мы надеемся, что в недалеком будущем все-таки у нас будут больше денег на приобретение вакцин. Ну и мы будем более жить спокойно в плане профилактики детских инфекций. А Одессе там можно только сказать спасибо за работу, хорошую работу, такую качественную работу. Видите, как они интересно приходят на семинар, слушают нас. Мы новые знания сюда какие-то привозим, какие-то новые тенденции говорим. Лунева Анна Петровна, заместитель начальника управления по вопросам материнства и детства областного управления здравоохранения облгосадминистрации. Да? Сегодня в Одесской области очень знаменательный день. Сегодня к нам приехали главные специалисты Министерства здравоохранения, главный детский инфекционист, главный детский иммунолог, главный... Нет, он не главный, он... Профессор, заведующий кафедрой после дипломной подготовки врачей имени Шупика Бережной Вячеслав Владимирович, он уже экс-главный педиатр Украины, но не отказывается от своей работы по педиатрической службе Украины. Сегодня мы проводим учебный семинар для наших практических врачей-педиатров, которые работают в поликлиниках нашего города, нашей области. Сегодня также сюда приехали педиатры из Николаевской области для того, чтобы прослушать лекции ведущих специалистов Украины для того, чтобы получить новые знания, для того, чтобы узнать о новых методиках лечения и профилактики с инфекционными и соматическими заболеваниями у детей. Я хочу сказать, что наша педиатрическая служба в прошлом году сработала очень хорошо по вопросам иммунопрофилактики и, в частности, прививки против полиэмилита. Это огромная работа, и она проведена благодаря как врачам, педиатрам, так и родителям детей, которые услышали и поняли эту проблему. Все тонкости объяснялись родителям на собраниях, лично, в индивидуальных беседах, и процент вакцинации составил 95. То есть наши дети защищены от угрозы полиэмилита, который сейчас стоит очень актуально во многих странах мира.